Ми продовжуємо програму Новий день на телеканалі Миколаїв з вами я Галина Щірба і я дуже рада привітати чергового гостю нашої студії. У цій програмі ми щосереди знайомимося із найактивнішими миколаївськими волонтерами, і сьогодні продовжимо цю вже традицію нашої студії. Сьогодні у нашій студії Катерина Богданова, волонтер, яка опікується сиротинцями. Отже. Яка ситуація із сиротинцями в нашій області? І як почуваються дітки, які залишаються без батьківської опіки, без душевного батьківського тепла? Саме про це Катерина знає. Не з чужих слів, а саме бачила все своїми очима і готова нам про це розповісти. Доброго ранку, Катерину. Доброго утра. Рада Добре. вітати таку світлу, теплу, дуже приємну людину в нашій студії. І, звісно, хотілося б почути вашу розповідь про те, як почуваються дітки в нашій області, ті, які залишилися без родини, тим, яким найбільше потрібна увага суспільства. Доброе утро еще раз всем зрителям. Что можно сказать о детях? Я думаю, что те семьи, которые имеют своих детей, они сталкиваются каждый день с проблемами в своей семье. Я не думаю, что сильно отличаются проблемы этих детей. Так, а, проблемы и проблемы выхования И это все, все это, это комплекс, которым занимаются родители, родители ежедневно со своими детьми, только здесь как бы это все приложено на плечи государства и тех людей, которые отдают свою жизнь которым нужно по большому счету поставить памятник, которые отдают свое тепло, любовь, заботу и, собственно, заменяют родителей. Проблемы те же самые, если разделить по комплексам это материальная, духовная сторона, социальная сторона. То, что любой ребенок в жизни требует э, к себе внимания, э, заботы, то же самое здесь и происходит с детьми. Те же самые дети, просто это немножечко другой народ. Э, он обделенный вниманием э, отцовским, материнским. Это, конечно, самая большая проблема, которая есть у этих детей. Очень много фильмов снято, очень много показано передач. Что хочу сказать по нашей Николаевской области, о наших детских домах? Где вы, mm. э, вам довелось побывать? Я были? была в, в Николаеве непосредственно э, в пятом нашем интернате Новосляева, на в доме Малютки, э, бывший приемник для детей сирот на Новобухской, там рядом с Дубками. Я вам скажу, что там э, люди, которые там э, работают, они очень хорошо заботятся об этих детях. Конечно же, заботятся не только. Дети есть спонсоры, есть благотворительные фонды, есть люди, которые хотят помочь этим деткам. Сказать, что они находятся в каких-то катастрофических условиях, это абсолютно, это обывательское мнение. И люди, которые не бывали ни разу в этих домах, ну, я так думаю, что это просто такие слухи и сплетни о том, что там очень плохо детям. Я вам скажу, что там хорошо детям в каком плане в плане материальном в плане заботы со стороны педагогов, воспитателей, реабилитологов для них создаются довольно хорошие условия для жизни о них заботятся, их любят вот крайнее посещение мы были в Степовом там детский дом для детей с обмаженными там церебральные проличия, аутизм, даунизм там очень сложные детки. Они все очень разные. От тех, кто может ходить и говорить, кто вообще не может ходить и говорить, совершенно лежачие. И я туда ехала, честно говоря, очень сильно волновалась. Потому что сердце все равно не закроешь, как бы функционером здесь тоже не можешь быть, потому что это видишь в жизни, когда встречаешь просто в жизни в повседневной ребеночка больного, нездорового, там, с церебральным пролечом в колясочке, сердце крови обливается. А там их целый, э, целый детский дом, там их 60 62 или 64 человека. Это очень сложно о них заботиться. Но мы туда, когда приехали, я была очень сильно удивлена. И ту любовь, которую им дарят нянечки, воспитатели, у них там есть свои любимцы, они знают. Даже вот ребенок не может говорить, лишь он просто с очень тяжелыми отклонениями физическими, физиологическими он как-то произносит имя нянечки свои любимые, вот Наташа как-то, они друг друга понимают, они находят общий язык, эти люди все делают для этих детей, и так чувствуется эта любовь, и нет вот что в вот жалости к ним такое, что это вот совсем брошенные, никому не нужные, обездольные дети. Нет, они нужны, о них заботятся, помогают, помогают материально, и люди привозят, и содержат. Конечно, большое спасибо руководителям этих домов. Они, конечно, посвящают всю свою жизнь этим деткам. Им огромное спасибо, низкий поклон. А проблемы, проблемы как везде, как и в любой семье. Одежда, обувь, питание. Если заболел ребеночек, конечно, проблематично это все с медикаментами. Потому что это детский дом, один заболел, и все как шахматки поскладывались, все поболели. Там специфические, которые направлены, там детский дом Малютка, Ольга Ивановна, старшая медсестра, она говорит, вот сейчас на этот Новый год какие проблемы. Бюджет принимается первый квартал, идентичный первому кварталу 2014 года. Те цены, которые мы, с, мы знаем с вами, были в начале 2014 года и в начале 2015 года. не актуальны. Это уже большая разница, как говорят. Две больших разницы, как говорят в Одессе. Но им надо как-то выживать, поэтому то, что финансируется, финансируется очень маленько. Финансируются энергоносители, часть этих всех вот, энергоносителей финансируется, питание, зарплата. Там, допустим, памперсы, а там детки до 4 лет. Памперсы, это все не финансируется, соски, бутылочки не финансируются. То есть, помощь сообществу необходима? Она есть, она, она существует, люди звонят, хотят помочь, помогают, потому что если бы не было этой помощи, это было бы крайне тяжело им выживать в материальном плане. Давайте ми покажемо телефон, за яким можна звертатися до Катерини, тим, хто хоче надати допомогу сиротинцям Миколаївської області? Ось ви бачите на екрані мобільний телефон. Катерина завжди відкрита для спілкування. Так. Ось бачите, дивіться, які в неї очі. Вона дуже світла, приємна і готова прийти на допомогу. А скажіть, будь ласка, Катерино, ви говорите, що жалості немає до діток. А що ви відчуваєте, коли ходите в такі заходи? Ну по роду своей деятельности мы довольно часто, я довольно часто сталкиваюсь, потому что э, с детьми э, сиртами я в театре работаю, мы спектакли привозим. Там, допустим, летом мы постоянно ездим в э, здоровье э, там лагерь э, э, орлятка э, в рыбаковке. Туда привозим, нас туда приглашают, у них э, э, проходит конкурсы Кришталевый и дельфин, э, там как бы в судейской команде принимаем участие. Там большое количество людей собрано, около по 500 по детей сразу там со всей области Николаевской приезжают. Конечно, внимание для них это очень важно. Внимание, участие в их жизни, им нужно, чтобы они были кому-то нужны. Большая проблема это социализация этих детей подготовленными быть к жизни, если у нас там есть, допустим, какая-то материальная база, оставленная от родителей, то же самое жилье, какие-то связи, там, это все, как бы родственные, трудовые, все, это все это налажено. Эти дети, конечно, попадают, так, в открытое плавание. Это очень сложно, многие с ними не справляются. Ну, мы сами знаем статистику. К сожалению, статистика. Я не нашла статистику за этот год. Ну, вообще сложно по каким-то вообще вопросам в нашей стране в данный период найти статистику. Сами знаете, какая ситуация очень сложная. По детским домам, к сожалению, вот недавняя информация, которая была найдена, это за 2012 год, тринадцатый год наша Николаевская область в лидирующих по количеству детей сирот. А, то есть мы в первых рядах там дальше шла Днепропетровская и Донецкая. Я не знаю, какая еще ситуация в Донецке и как бы вот в Луганске в этих областях. Ну вот Юго-Восток Украины сложная ситуация по сравнению с Западной. А а почему вы стали заниматься такою такой деятельностью, сиротинцями, такими дітками, которые остались без батьків? Как так сталося? Ну... И ви... что вам это дае? Мы когда-то в школе писали сочинение «Человек по своей натуре альтруист или эгоист». Я тогда написала, что человек по своей природе альтруист. Но когда я вышла из школы и пошла учиться, а потом работать, я поняла, что все-таки человек по своей натуре эгоист. Ну, это мое личное мнение. Я никого не призываю думать о том, что все эгоисты. Это я лично считаю. И как-то так сложилось в моей жизни, что я занимаюсь любимым делом, то есть это для себя. Увлекаюсь музыкой, это опять же для себя, танцами, для себя, все как бы для себя, с детками занимаюсь, а актерский кружок у меня есть, тоже для себя получается, для реализации своих собственных потребностей, чтобы вот реализации своего я, там какого-то какого не было большого маленького таланта, ну что уже боги дали, то есть. А как бы с годами я всегда задумывалась о том, что дети, если бы я чем-то занималась, я бы занималась с детьми э -э в плане отдачи. Э -э ну, я и так довольно много работаю с детьми, но это детки с родителями они могут себе позволить вот, намного больше в плане они и внимания им больше получается и мы им еще внимание а эти детки приезжаешь со спектаклем в тот же в этот лагерь летний и вот они вот бегут за автобусом не провожают они они очень много могут отдать просто им некому это отдать и вот я много лет думала об этом, чтобы этим заниматься, ну как-то вот <laughs> все мне не приводили, а так получилось, что наверное настал момент, когда в жизни стало наверное стыдно жить <laughs> и надо что-то было вот в жизни делать, чтобы реализовать себя и момент такой, я считаю, что в государстве должен наступить переломный момент, чтобы все было хорошо и детьми, и вообще, чтобы не было, конечно, бы лучше, чтобы не было вообще этих деток, которые без родителей чтобы на пока чтобы наоборот без родителей деток не осталось да. я имела в виду чтобы все были с родителями да. все у всех были семьи чтобы не погибали отцы на войнах чтобы все было хорошо мир так, и лад в стране картинка да вот чтобы ну я понимаю ну, что такие на урочистые новоречные... топи... побажания мы под ялинку и все можем вот да. по... очень без... хочется чтобы мир божат, был так. лад был в семьях mm -hmm. чтобы эти дети были нужными вот, и, наверное, это одно из основных, что из основных причин что-то хотелось для этой страны сделать, для этого государства. Я очень люблю Украину, я здесь живу, эта земля меня поет, кормит, держит. У нас, до речи, есть сюжет mm -hmm. про деятельность волонтеров. Давай-то В цій школі навчається майже 100 особливих учнів, ті, кому потрібна постійна турбота та увага, діти з розумовими та фізичними вадами, діти сироти та позбавлені батьківського піклування. До дня святого Миколая готувалися відповідально. Дітлахи увесь рік намагалися бути чемними, адже вірять в чудеса та Миколая Чудотворця. Хочу, чтобы этот праздник был незабываемым в своей жизни и в реальности, чтобы он был праздник хороший для всех детей, для взрослых. День Святого Николая ⁇ это самое свято. Святой Николай приходит до всех детей, в каждую хату ходит, дарунки под подушкой кладет. І то я рада, що Святий Клай нашим дітям дітям усім дав подарунки. Окрім святого Миколая, у гості до дітей також прийшли родичі, друзі, волонтери та благодійники. Євген раніше працював у цьому інтернаті, але продовжує опікуватись дітьми. Ми не перестаємо спілкуватися, дружити і підтримувати відносини. благодаря тому, що Трудовой коллектив пополнился новым завхозом. Вы сейчас можете лицезреть эту красивую елку, красавицу, которая находится за мной. Вот. Наши волонтеры из зоны АТО привезли сегодня сладости, которыми хотим сегодня попочивать наших деток, которые очень нуждаются в заботе, и дать им ощутить полноценно этот праздник, который мы называем Днем Святого Николая. Голова ассоциации солдатських матерів, окрім подарунків, привезла листи з передової. Відповіді солдат на дитячі листи. Мы тоже приезжаем, приносим очень много подарков детям. Они рисуют рисунки, письма пишут в зону о том, мы эти посыл эти рисунки привозим ребятам, они безмерно счастливы. Пишут, что они герои, что они их ждут, чтобы возвращались живыми, целыми, невредимыми, что они их очень любят бескорыстно. Вот. И когда ребята читают эти строки, они плачут. Дітлахи самі по-особливому ставляться до тих, хто про них пам'ятає і допомагає. Вони підготували для гостей святкову програму, вітали присутніх піснями та віршами. Свято раз буває в році, воно нікого не мене, бо Миколай святий із неб, веселю кожну зазирне. У виступі брали участь діти з різних класів: янголята, чортики та казкові герої. Юні актори показали чудову святкову програму. Бурю аплодисментів отримали танцюристи зайці. Привітати школярів прийшли наймолодші учасники студії танцю Віва Денс. Не На знак вдячності організатори свята нагородили благодійників нагрудними знаками. «Желаю, щоб у вас в житті було багато добра і тепла. І щоб кожен з вас сьогодні отримав приємну вісточку від Святого Ніколая і нібольші податки, ми всі завжди раді двері відкриті нашої школи. Ми дуже раді всіх бачити, навіть якщо просто до нас приходять поспілкуватися тому що спілкування для нас це головне. Завершальним дійством свята і одним з не менш приємних подарунків стало урочисте відкриття кабінету соціально-побутового орієнтування, де діти вже з нового року зможуть отримувати практичну підготовку до самостійного життя і праці. Ми дуже цього давно хотіли. За допомогою цього кабінету в нас вже діти зможуть навчитися готувати, зможуть набути навики, відвідування магазину чи там купування, в відділ є перукарня. Це зможуть доглядати за волоссям дівчата і хлопці. І відділ, що там є аптечка, якби медичний такий куточок. Оснастити кабинет. Допомогли снова ж такие благодійники. говорят. Нынешний директор турбується про школу. Я когда приходила, здесь не было ни ремонта, ни особых мебели. Сейчас действительно очень много изменилось. Та же саме столовая. Действительно, директор на сейчас многое делать потому что я считаю, что женщина, она действительно хозяйка на своем месте. Действительно, она видит, в чем нуждаются дети. Ми продовжимо програму Новий день. Катерину, е нагадую, нашим глядачам у нас у студії волонтер Катерина Богданова. І знову запитання до Каті. Скажіть, будь ласка, от, е за вашим спостереженням, ось е такий час у нас складнющий, е за, такою бойовою, на за таким бойовим навантаженням на нашу державу. Чи не збайдужило суспільство до проблем маленьких? Е Нібито маленьких, невеличких порівняно із загальнодержавним масштабом до таких до сиротинців, до маленьких діток і великих. тех, которые потребуют нашей уваги и поддержки? Я думаю, что нет. Наоборот, наше общество как-то активизировалось помогать. И э, в разных направлениях остались же э, полусиротами, сколько погибло, к сожалению, наших э, соотечественников. И там помощь ведется волонтерская, большая. И семьям беженцев, и деток никто не забывает. Вообще у нас очень хороший и славный народ. Я думаю, что у нас будет хорошее будущее наступит этот, этот момент. Нет, к детям нет, Помогают, хотят помочь, если у вас есть желание сотрудничать, и мои телефоны есть, я всегда открыта сотрудничеству. Нужно все сейчас, ну, с такой сложной ситуацией с финансированием, вплоть от того, что там продукт питания, и uh, у кого есть желание помочь, всегда будем рады. Вот такой новоречный, передноворечный после святковый час, какие-то особые подарки будут? Да, будут 30 числа в Русском академическом театре на Адмиральской пройдут три сказки для деток благотворительные, для деток сирот для детей-беженцев как бы приглашают, мы их приглашаем, собираем. Есть подарки новогодние от дед Мороза, от хороших людей. Вот, мы будем ждать, и мы думаем, что получится хороший праздник подарить детям. Ну, Внимание! В речне, так, новоречный ну, э, час Светковые Ура, не тільки для того, щоб отримати подарунки, а ще більше приємно зробити подарунок, так? особливо тим, хто їх так потребує. Дякую вам, Катя. Успіхів вам! Побільше добрих людей на вашому шляху, всі допомоги і нехай здійсняться всі ваші мрії. Дякую вам також.